Оперативно-поисковым отделом 8 управления была получена информация о том, что житель города Николаева по месту жительства хранит психотропные вещества. В ходе санкционированного обыска у данного жителя было изъято марки ЛСД, а также около 100 мл психотропной жидкости. Все изъятое было направлено на экспертизу. Предварительная квалификация 309, часть 2 – это хранение психотропных веществ». В ходе личной беседы с данным гражданином было установлено то, что э, данные психологические вещества вызывают галлюцинации э, суицидального характера.

на закупку капель НБОМ-25 они капаются в нос и вызывают психические дефекты.